Всем привет! Хочу сегодня показать такую штуку. В общем, была такая неисправность. Как бы, когда крутишь руль туда-сюда, был стук. Я долго думал, что за фигня. Оказалось, это косяк находится у нас вот тут. Вот эта вот резинка у нас. Надо открутить этот болтик. Тут прорезь будет. Резинка разгибается, и там втулка находится. В общем, втулка сработалась. Втулка тоже имеет прорезь, так что ее поменять несложно. Но я вышел из ситуации немножко другим способом. Я взял крышечку от ВДшки, вырезал вот такую прокладку. Ну, в общем, скрутил ее и запихал во втулку. В общем, пока работает. Что будет дальше, потом отпишусь. Смазал все там силиконовой смазкой на всякий случай. Кстати, вот эта часть тоже была ржавая, я ее почистил. Не знаю почему. Вроде тут сырости особой нет никакой, но вот кусочек рулевой рейки, как рейка, крутилка, был ржавый. Ну, в общем, такой прикол. Сейчас буду собирать обратно. Вроде как стук есть небольшой, но мелочь. А то было как-то неприятно. Ну что, всем пока.